Ось і не так давно ти приголомшила всіх своїми акторськими здібностями. У мережі з'явилося відео, де ти породюєш Ольгу Фрейму та її програму Інспектор Фрейм». Я Оля, яка ви красива! Яка ви мені нагадуєте мою бабцю. Виявилося, що ти дуже гарна комедійна акторка після цього відео не почали на тебе сипатися пропозиції грати в кіно, зніматися у пародійних програмах? Катенька, спасибо тебе огромное. В этом случае, мне кажется, что не стоит особого труда и не нужно иметь огромный талант для того, чтобы пародировать именно Ольгу Фрейм. Потому что она настолько благостный персонаж для этого всего дела. И действительно очень легко пародировать. Мне достаточно было на ночь посмотреть две ее программы. Перед этим я посмотрела, поговорила с Притулой. Он мне сказал ее какие-то там фразочки, которые мне могут помочь. Я записала их и даже десятую часть не использовала их, потому что это было, правда, очень легко. Ну, вы бачите, вы, меня уже не пускало. Самого по да нет Не была уверена соглашаться, не соглашаться, все-таки тоже шутки над коллегами, это не неблагодарное занятие. Я в любом случае жду холодной изощренной месте. Если она будет холодная, Тольги, безусловно, она будет холодная. Наверное, она поступит лет через 10. Не было дзвінків, не было каких-то теплых встреч после этого с Ольгой Преймут где-то на светских заходах? знаешь, нет, я с ней очень редко встречаюсь, и мне кажется, что у нее так все в порядке. Я надеюсь, что она человек с хорошим чувством юмора, там, в общем до шутки были не злые, поэтому мне кажется, она не обиделась, только порадовалась за то, что такое внимание к ее